Я видел в Термофорте вот даже отдельно вот эти вот дверцы продаются. Можно даже вот такие фишки. Совсем другой вид сразу видно. Еще бы трубу не поцарапали, вообще все хорошо будет. Вот эта вот площадка, Нам надо было просто она не та. полностью здесь ставить. Нет, вот у ней там углы есть, вот никак ее не вставишь. Это уже